инъекционным натуральным камнем и изразцами. В сочетании друг с другом дают своеобразный вид. Изразцы использованы старинные, также добавлены декоративные деревянные элементы. Размер камина 1,5 метра. Вот. Сам проект создавался по желанию заказчика. Форма камина может быть любая. Отделочные материалы в данном случае вот изразцы. Очень красивые изразцы использованы. Также здесь использован натуральный камень. Камин функциональный, открытый, живой, предназначенный для как обогрева помещения, так и приготовления пищи. Здесь могут быть множество различных множество различных вариантов, и поэтому